А чем лучше бриться, электробритвой или обычной бритвой? Вопрос с подвохом, ща расскажу. Безусловно, электробритва обладает множеством преимуществ. Например, исключает травматизацию кожи, бреет быстро, чисто и без использования пены. Но, понимая средний возраст моего подписчика, не каждая электробритва будет хорошо брить подростковый пушок. Так еще и не будет помогать порам кожи, что может провоцировать прыщи. Поэтому я бы отдал предпочтение либо одноразовым станкам, либо станкам со съемными картриджами, оснащенными полоской смазывающей и 3-5 лезвиями. Сам пользуюсь триммером и Т-образным станком с треугольником.